Доброе утро, друзья! Всем привет! Хочу сварить рисовую кашку. Видите, я варю без мерки. Сейчас помою. Промою рис не на один раз, пока вода не перестанет быть мутной. Ну вот, все, рис промыла. Заливаю водой. Еще раз повторюсь, что я варю без мерки. Насыпала, налила. Надо будет, прибавлю. Так, сахар. Не очень удобно снимать мне, я тут получаюсь к вам спиной. По-другому никак не поставить. Извините, не царские хоромы. Здрав буди. Ваше здоровье. Так это стало быть, ты тут живешь? Да, хоромы-то тесные. Ну уж, конечно, не царские палаты. Да уж, конечно. Все-таки отдельная квартира. Кухня у нас с курий хвостик. Не будем говорить грубости. Так. Посолю. Сахар положу. Все можно потом попробовать. И ставим. Так. Все. Сейчас будет у меня вариться водички. Пока впредь будет. Очень нравится мне мультиварка. Я в основном не варю только кашу. Потому что очень удобно. Не надо стоять у плиты и мешать. Палыч у меня уехал анализы сдавать. Каши давно, очень давно не варила. С утра поем винегретику. Очень вкусный винегретик. Обалденный. Когда я соберусь к зубному, ребята, такая шепелявка с этим зубом. Может мне сделать это фишкой своей. Как он Брикоткин-то? В уральских пельменях. В пельменях без зубов. Тоже сделать фишкой. Назвать канал по-другому как-нибудь. Обозвать. И сделать свои фишечки. Фиф, как там у них этот? Роман. Господи. Роман Постовалов-то. Фифочка. Фифочка сделать. Это моей фифочкой. Не так разговаривать. Ну все, ребят, пошла завтракать. Приятного мне аппетита. И всем, кто сейчас тоже завтракает, обедает или ужинает. Всем приятного аппетита, друзья. Я тут тоже оборзела. На форсиге сахар-то у меня держится хорошо. 5,5, 5,9, 6,2, 6,4. Ну, как у нормального здорового человека. И я тоже расслабилась. И то себе позволю, и другое позволю. Но я и так не особо себя, конечно, в рамках держу. А тут купила себе, кто меня смотрит постоянно, ты видели ломтик шоколадный. Ох, как я припустилась, мне очень нравится, я очень его люблю. Чуть не целый этот ломтик, тортик. Чуть не за день, короче, его съела. Ну, не за день, конечно, но за два. И сахар-то у меня как выскочил утром 8, на другой день 7,6. Вот так. Быстренько села такая, прижала на одно место. Все, ограничила все конфетки, все себе сразу. Сегодня сахара у меня 6,2. 6,2, ну как же не позволить себе кусочек пирожка опять? Обязательно надо позволить. Вот хорошо нравится мне тем, вот она стоит, она сначала закипела тогда, пока не начала набухать. И потихонечку она уже не подгорит, не уплывет. Красота. Посудку помыла за собой. Я топчусь на кухне. Надо мне, наверное,
сварить киселя или морсику. Да, еще меня подвел тоже кисель, сахар мой. Тут я прям 3 раза подряд варила кисель. Это же крахмал. Мне же нельзя его. Так, а что у меня? Все кастрюли заняты, что ли? Большую, что ли, доставать? Нет, мне нужно, знаете, для чего? Я уже говорила как-то, что я кисель, ягоды я не варю, не кипячу. Я нагреваю и их процеживаю горячей водой. Так, у меня мало тут будет кастрюлька, мне надо несколько кастрюлек, чтобы это разливать, переливать, короче. Ну ладно, что есть. Что у меня? Что у меня занято-то? А, там макароны с тушенкой, тут винегрет, тут суп. Ну, там кастрюля есть у меня, но неохота доставать. Ладно, это то, что я пользуюсь. В общем, черноплодка. Кастрюля черная, от этой черноплодки, синяя. Она не отмывается, надо ее кипятить. Вот ягодки сейчас залью, подогрею на газу и буду просто их сквозь дуршлаг процеживать, промывать, растолку. Не кипячу, потому что так витаминов больше останется. Вот, и кашки сварю палочку. Есть у меня крахмал или нет, интересно. Крахмал, крахмал. Так, есть, но мало тут немножко. Этого будет мало. Ну, значит, будет морс. Или жиденький киселек. Там есть у меня еще кукурузный, но кукурузный я для других дел использую. Ладно. Вот, ребята, вся вода в каше выкипела. Все, сейчас я, ну что показывать поближе. Я сейчас просто беру и доливаю туда молока. Она уже подразопрела, подразварилась кашка. Я просто лью сейчас сюда молочка. Кто-то, знаю, что сразу на молоке варят. Я варю вот так, как варю я. И я ни в коем случае никого не учу. Я вообще где-то, по-моему, за кадром, да? Нет, в кадре. Просто показываю, как я делаю. Ни в коем случае не говорю, что вот это так правильно, это, да? Кто как готовит, все по-разному. У каждой хозяйки свои рецепты. Вы даже вот возьмите любой приготовленный какой-то, да, блюдо какое-то. У каждой хозяйки будет по-своему, по-разному. Так, и вот сейчас я попробую уже еще раз, потому что там водичка была, теперь добавила молока. Как у меня соли, как у меня сахару, да? Как тут у меня? Сейчас я попробую. И добавлю, если нужно. Лена. Мой Палыч полы. Лена накапает тебе. Видишь, надо над блюдцем держать. Водичка нагрелась. Ягоды оттаяли, они же с морозилки. Мало того, чтобы они прогрелись, надо, чтобы они еще и оттаяли. Вот и сейчас я их растолку. Надену я фартук. А то я могу ягодами обрызгаться. А мне совсем не хочется брызгаться ягодами. Мешала бы здесь веревочку подлиннее, чтобы вот спереди бы застегнуться, потому что коротковато эти. Там карабинчик. Карабинчик хотелось бы, чтобы в обхват было. Не очень удобно. Ну где ты там? Где ты там? Ну где ты? Где ты?
Ну где ты, где ты? Ну вылезай, шалун. Ку-ку! Да что такое-то? Что случилось-то? Всё нормально? Что застегнуть-то не могу? Не могу. Не могу. Так, больше мне не надо греться. Можно, конечно, блендером погружным крутануть. Моментом они все ягоды размелются, скажем так. Я как-то делала. Ну, получается очень фракция такая мелкая. Ну, я процеживаю сначала вот сквозь дуршлаг, а потом сквозь сито. По-любому я процеживаю. Чтобы там же семечек много таких мелких. Чтобы ничего не попадало, чтобы чисто-чисто только чистый был компотик. Ну что, я так растолку потихонечку. Ну вот, намыла кастрюльку. Таким образом, несколько раз я буду чистой водой, ну, горячим кипятком эти ягодки процеживать, чтобы всю отдали они красоту свою, цвет, вкус, ну и пользу, естественно. Кипяток у меня. Так, здесь мне нужно сейчас эту кастрюльку я намою. И сквозь сито буду уже сюда сливать уже процеженный полностью, хотела сказать, рассол. Все кастрюли надо не кипятить. Юлюшка так и вспомнит твою посудомоечную машину, как ты нарадоваться. Дочка не может у меня. Купила посудомоечную машину. Не только посудомоечную машину она поменяла там. Всю, полностью кухонный гарнитур поменяла. Всю бытовую технику новую купила, поменяла. В том числе посудомойку. И она вот прям не может нарадоваться. Прям не может. Чуть не в каждом видео она говорит: господи, какое это счастье. Посуда хрустит. Вот, а мне вот надо будет сейчас вот настолько все, вот тут же я варю, да, сюда я процеживаю, они все изнутри кастрюли, их не отмыть, не окрасились, все вот этот ягодный цвет, да. Делала винегрет в этой кастрюле, вот допустим, да, посмотрят, скажут: ой, какая грязная кастрюля. Она просто от ягод такая, ребята. Да я не собираюсь ни перед кем, в принципе, оправдываться. Вот. Это моя жизнь и мое дело. И что хотела сказать-то, ушла опять в сторону, что я делаю, что с посудой. Меня научила подруга, я уже и рассказывала, и показывала. То есть беру большой бачок, лью туда белизну, моющее какое-то средство, ну, стиральный порошок или что-нибудь такое, да, гель какой-нибудь, и кипятить. Здесь надо немножко ее покипятить. Достаешь, просто протираешь тряпкой, споласкиваешь, отмывается все. Отмывает, ну, это какой труд, это какое парилово тут будет, если всю посуду разом переварить, перекипятить, да. Вот. Ить. Какая тут будет дымохерка, да? И, конечно, каждый день я этого делать не буду. Кипятить эти кастрюли, правильно? Вот и приходится. Вот, я и содой пытаешься, и моющими. Ну, не отмывается, ну, окрасилась. Какая-то смывается, конечно. Часть. Но до конца не смыть. Поэтому вот так. Я в другой раз задействую по 3 кастрюли во время, вот, когда я готовлю. Туда-сюда переливаю. Так, так, каша-то как у нас там проживает с разговорами-то, ребята? Ой, кашка хороша. Каша, 3 рубля и наша. Сейчас добавим масло. Кашка.
Добавим маслечко. Масла я всегда добавляю много. Как говорят, маслом кашу не испортишь, правильно? Пусть оно здесь сейчас сверху расплывается. Потом я его перемешаю. Теперь я беру ситечко. Еще раз. Непосредственно уже в ту кастрюлю, где будем готовить кисель, я процеживаю. Видите еще, сколько вот видно? Вот еще сколько мякоти там остается, вот, ну, семечек и т.д. и т.п. Зачем нужно это будет? Может, в киселе. Вот, поэтому так вот. И вот у меня столько тут балагушек. Ничего я тут допроцеживаю. Поставила чайник, буду еще процеживать, потому что здесь достаточно еще. Мне все равно нужно доливать. То есть, вот видите, кастрюля в каком состоянии темная. Ну, приходится мне такими кастрюлями пользоваться. Я через день варю кисель де морс. Что делать-то? Моя жизнь, мои правила. Вот. Что я буду простой водой доливать, что я здесь процежу еще натечет. Смотрите, какая красота. Именно каша. Такая, какая должна она быть. По моим представлениям. Не знаю, может, кто-то по-другому представляет. В принципе, каша уже готова. Ее уже можно есть. Готовилась она у меня, ну, час 10, да? Вкусно. Хоть я не любитель, но я с удовольствием поем. Все. Все, я ее выключаю, ставлю ее на поддержание температуры. Все. И я про нее забыла. Положила еще масло сюда, добавила сверху. И пускай она стоит до того, как мы захотим есть. Вот придет Палыч, и она стоит, она еще будет разогревать, набирать вкусноту. Все, вот чем хороша мультиварка. Палыч идет, ты же меня же закрыл. Ой, я закрыл же. Откроешь или мне открыться? Сейчас я открою. Давай я откроюсь. Колотится. Я на замке сижу сегодня, Палыч. Сегодня не мужчин, я мужчин сегодня не принимаю, меня муж закрыл. Вас выпустите из избушки. Выпусти из избушки старушку, беззубую старушку. Беззубый. Выпусти из избушки. Ну что, нормально все? А, нормально. Везде успел, и там все сдал. Там и там успел, все. Да? Купил тебя порадовать. Всю кровь у товарища Дынина выпили. Да. Что опять купил меня порадовать? А думаю, возьму мандаринчиков и сейчас А побалую. тут что опять набрал? А только появились. Перцы. Ой, вон чек упал. Ну, уже к даче готовишься, да? Да. Подарок Молдовы. А еще какой? И редиски 2 взял. Сережа, спрашивать надо. Редиски у меня, знаешь, я бы тебе сказала. Ай. Хреново туча. Ну, жара это хороший редис. Жара. Ой, подожди. Это надо вынести, выбросить. Сейчас я выкину, подожди. Жара это хорошая редиска, да. Угу. Я как тот. Что это еще такое? Конфетки. Линзы, что ли? Нет, жилючие по Угу. 19 рублей. Жилючие. Будешь их как щелкать, как Да, орешки. вот ты хочешь смерти моей Палыча, да? Чую, Я знаю, что ты чтоб я от диабета умерла. сладкоежка, ты все равно... Да. Что Вот не видишь, ты прикупишь меня себе? подтравливаешь потихонечку, да, Палыч? А мандаринчики... а, Попробуйте вот попробуй. такой игарме угодить, как мне. Да. Попробуйте, ребятушки. Не в жизнь не угодить. Мандаринчики это хорошо. Мандаринчики это славно. Палыч, гостинчиков принес мне. Что еще купил, говоришь? И твои любимые селедочку, моя дорогая, посмотри. Мою она- любимую? она Ага. Вся с Подожди, чайник молоками. кипит. А я бы себе купил, конечно, Чайник. Отец начальник. Масло себе купил.
А, ты без масла купил, да? Молодец. Я без масла. Ну, это хорошо. Я не люблю в масле. А я тебя, думаешь, чем порадую? Догадайся с 3 раз. Быстро, быстро, быстро. Кашу. Да, Палыч, да, молодец. Моя любимая кашка рисовая, наверное. Да, и с кисельком. Ой, боже мой. боже Завтрак мой, будет у боже тебя мой. сегодня как в детском саду. Ой, а я галеный. Галеный, да, ты ездил, кровь сдавал, ты не ел. Фу, сейчас разденусь, ручки Раздевайся, помою. руки мой. И каша. И за стол. Сейчас я положу, налью, чтобы, ну, Хотел кисель. купить себе там еще, думаю, чебурек сейчас сижу. Нет, поеду домой, меня дома ждут. Ну, И ясно. не напрасно на кашку. Так что Ай, Палыч. почувствовал. Искололи опять все руки, да? И ту, и в другую смотрю, да? Ну, Ой, здесь она синячина попала вообще опять. мне. Тот Это- раз мне здесь изворотили в этом самом, в онкологии. Не могут у него вечно вен найти. Ой, Да. кисель у меня там, кисель, все надо выключать. Все, выключаю. Кисель готов. Пенку можно здесь еще убрать. Все. Налью сейчас, чтобы остывал. В какой-то любой другой, да, кисель там или компот мы все время добавляем лимонную кислоту, потому что любим с кислинкой. А вот в черноплодку добавлять не надо. Она сама такую приятную кислоту дает, потому что ее много, она такая густая, насыщенная. Вот сахар и такая приятная кислиночка. Самый вкусный кисель и компот этой черноплодки. Это ли не красота, ребята? Это ли не вкуснота? Ах, паром все запотевает. Жалте, Палыч. Не обожгись, все горячее. Кашулька моя Все с пылу, с жару. А. С пылу, с жару, все. Я пока не хочу, киселя себе налила. Каши пока не хочу, я винегрет, потому что ела. А киселька попью. Пусть остынет. Всю жизнь поел. Не обожгись. Да нет, нормально. Вкуснятина. Сегодня я сахару переложила, Сережа. Нормально. Сговорили тут с разговорами, со съемками. Потом попробовала, для меня сладковато. Ну, точно как в детском садике тебе сегодня. Мне бы сахарку поменьше. Изумительная кашка. Дай Бог тебе добра и здоровья, чего хочется и побольше. И жениха хорошего. Где взять жениха? Где я тебя мужика на среди ночи найду, Палыч? Ты че? Одно удовольствие кормить его. Одним своим вот этим бурчанием он уже все сказал. Без слов. Все сказано без слов. Вся любовь понятна без слов. Любовь только не ко мне, а к каше, да, Палыч? Мы вас тоже любим. С ума сойти. Че это вдруг? Как можно такое удовольствие от еды получать, я не понимаю, все, удивляюсь. Все мужики такие, девчонки, у вас тоже так мужики такое удовольствие от еды получают? Вкусненько. Я не знаю, мне, чтобы такое удовольствие от еды получить, я не знаю, что мне надо съесть. Акулу, наверное, запеченную в брюхе кальмара. Много человеку для счастья надо, Палыч, да? Что нужно, да? Чтобы встретить старость? Хороший дом, любимая жена. Хорошая жена, хороший дом. Что еще надо человеку, чтобы встретить старость? Тут кашка и кисель. Что еще нужно, чтобы встретить старость? Ну все, Палыч, тебя снимать можно бесконечно, тобой любоваться, как ты ешь. Мне даже подписчики, помню, раньше в YouTube писали: Палычем можно любоваться бесконечно, когда он ест, мурчит, урчит. Ну все, ешь.